Итак, канун Нового года. Эх, ну когда же они уже охота уже отмечать? Еще они еду должны принести. Прикольно, будем прям как Санты. Ага. Короче, давай, тащи свой подарок. Ща. И опа! Ой! Шути не сейчас. Ой-ой. Ой. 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 Ёшкин-макарёшкин, сейчас спущусь. Только пробью. Уи. О! Пробил! Ой! Ой, боже ты мой, что это такое? Фух, только нужно быть самой тишиной. Ой, гиря упала и выкатилась. Ой, гиря. Не моя гиря полз этот дом. О, привет. Заходи давай быстрее. Пока он меня не видит. Ща. Только встану. Ой, все, я Ой! Ты чё мне? Дверь решил сломать еще? Да все, что ты, не парься. Фу, опять споткнулся. Ну ты дебил. Ага. Сейчас вот это мне как бы аккуратненько отсюда убрать. Оба. Прыжочек. Судьбы. Сейчас вторую еще гирю достану. А пожалуй-ка я пока качаюсь. Моёшкин. Ой. Ой-ой. Ой. Ой-ой. Слышь ты, не офигел? Ай, нога. Не. Да ёшкин. Ты что творишь? И вправду. Петь, это что? Ты чё? Какой Петь? Я вообще-то Антон. Ёшкин. Вась, да мы домами ошиблись. Чё она? Ничего, спи. Ой, извини, промахнулся. Ай. Ой. Да как же ты задолбал? Пошел отсюда.
Уи! Нет. Какашка. Понятно тебе. Блин, а кто ремонтом-то будет заниматься? Эх. Уи. Ух, ёшкин. Уи. Бедный мой дом. Ой, ёп. Ой. Там я отсюда валю. Уи. Все, я повалёхал. Ой, упал. Я живой. Пойдем мстить. Ой. Я валю. И... Короче, ты готов к экстриму? Не очень. А надо, дядя. Надо. И... Раз. Раз. Уи. Ой-ой-ой. Убегу отсюда лучше-ка я. Ой, плащик упал. Нет, нет, нет. О, горячо, горячо. Ой, неудачная попытка. О, хотя бы костер зажегся. И так хорошо. Только что в голове пробой тебе нормально? Не очень. Короче, давай кто поставит бутылку и... Эх. Бык. Бык. Ой. Там... Она вроде бы поставилась. Ой. А вроде бы и нет. Слушай, давай прыгать. Вот так вот. Уи. Ой-ой-ой. Иди. Уй. Ай, ай, ай. Ща, встану. Не ссы в трусы, а все, они уж перегорели все. Ща подниму, ща. И... Уи. Ой-ой. Как ты думаешь, что это такое? Я думаю, это аккумулятор какой-то. Только от чего? Ну, как сказать, от чего? От избавления от вас. Им что за фигня?
Интересно все-таки, что это? Нормус так. А! Не будет бобо. Ой. Я вроде живой. Попади во все эти коробки, чтобы выиграть 1 миллион рублей. Понятно тебе? Да окей, без проблем. Я уже один раз так делал. Тут с арбузом. Что мой? Сейчас у меня руки сломались. Сейчас. Ой. Ой. Попал? Попасть ты попал, не разрушил. Ты повторяешь судьбу прошлого челика. Чаще. Ты и сам так решил. Ой. И пли. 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 Ой, а нафиг еще одну? Еще я полетаю. Ой. Я его обгоню.